Полковник однолюб, первостроитель, тонко чувствующий и творческий человек, который любит слово и держит его. Это не просто набор фраз, а качество и достижение настоящего советского человека, который искал, строил и любил свое дело. Сегодня мы расскажем вам о Соловьеве Петре Никифоровиче. 4 июля ему исполнилось 90 лет. По этому случаю мы отправились к нему в гости. Великая Отечественная война меня застала в 1941 году. Мне было неполных 11 лет. Ну, война, она, конечно, на детей много радости не доставила. Было трудно. В колхозе наравне мы сразу же повзрослели. Работали одни женщины, остались мужчины, ушли на фронт, в том числе вот отец мой. Тем не менее, как бы трудно не было, учились. У нас было вот маленькая деревня, все было где-то 60, более 70 дворов. Из них мы учились в одной школе, в одном классе, прямо скажем, 8 человек. Из 8 вот, до конца учебы, до 49 года один, остался я один, единственный. Вопрос о том, учиться или не учиться, дальше стоял для Петра Никифоровича остро. Но мама настояла на том, чтобы он получил высшее образование. В этом же году Соловьева Петра зачислили в Чувашский государственный педагогический институт на историко-филологический факультет. С нами детство поддерживали связь чувашские поэты, вот их поэмы, произведения мы обсуждали. И это во мне какой-то заложил основу. У меня была тяга, появилась, что в журналистике, литературе. Но, тем не менее, в 1953 году пединститут закончил успешно. Идет государственная комиссия по распределению, по направлению студентов, окончивших институт, на работу. И меня направили в распоряжение Министерства просвещения Башкирской Советско-Социалистической Республики. В 1954 году, но до того, в 1953 мы уже познакомились, вот Вера Никифоровна, будущей женой матери, это бабушки Петинта Давида. Вера Никифоровна, Вера тогда как раз закончила среднюю школу, работала, вот как-то вот и там мы познакомились, она мы ближе стали. Она очень активной была художественной самодеятельностью, а я во Дворце культуры немножко руководил художественной самодеятельностью. Там в основном так, потом танцы, вот там на танцы, пятый у нас больше, тоже пошла глубже и глубже. И в 1954 году я ее взял, так уже думаю, уже надоело так все время. И сказал, она на работе, зашел на работу, я говорю, пошли. Я куда? Я в ЗАГС. Она нашла там свидетельницу свою подругу, пошли, расписали, пришли домой, взял пол-литра бутылки водки, пригласила, а бабушка-то, мать ее не знала, сейчас там. Вот, мы сказали вот так. Она, правда, расплакалась, но тем не менее, все, вот такая состоялась. Потом небольшая свадьба и так далее. Вот и мы с ней прожили с того момента почти 84 года. 64 года, короче. После женитьбы он вернулся в Чувашию, в родной Аликовский район. Работал директором школы, потом стал редактором газеты «Колхозный труд». Через несколько лет вместе с семьей переехал в Чебоксары. Там устроился в книжное издательство редактором массово-политической литературы. Работая там, он волей судьбы познакомился с сотрудниками внутренних органов. Это и определило его дальнейший профессиональный путь. В разговоре с министром я говорю, вот я слышу, что Новочебоксарск открывается исправительная трудовая колония. Я говорю, педагог, психолог, хочу изучить, вот надо же шлепнуть так языком-то. Я хочу изучить психологию этих преступников. А министр обвинил рукой, да поднял, он доволен, все, вперед, там квартиру быстро получишь. Я в 1963 году оказался в Новочебоксарске.
Одна улица была коммунистическая, потом переулок Химиков, потом образовалась улица Жени Крутовой. Вот мы как раз по Жене Крутовой начали жить в первой квартире, мне Жени Крутовой 6. А там за Винокурополе, там и сеяли колхоз. Там. В Новочебоксарске я начал работать начальником отряда исправительной трудовой колонии строгого режима номер 3. Ну, тогда в наши дни, сейчас открыто, в наши дни это все закрыто было, тогда так мы не могли говорить, это у нас называлось почтовый ящик. Вот. Начал я качество начальника отряда, это по-другому говоря, командир роты. В первую очередь мы начали участвовать в строительстве химпрома. Тогда шла ударно-комсомольская стройка, мы тоже наравне с ними участвовали. Первый объект мы строили 19-й корпус, внизу складские помещения, на самом внизу конце. Большой объект самый мы строили от и до. Больничный комплекс больницы – это наша гордость, надо прямо сказать. Это первая городская больница? Да, первая городская больница. Мы от и до там. Вначале я туда был начальником отряда, потом тогда уже будучи заместителем, мы в 1967 году ее больницу сдали под ключ накануне Октябрьского праздника. Много было кое-чего Новочебоксарска. Вы первостроитель, в общем-то, Я считаю себя настоящим строителем города Новочебоксарска, потому что все это на моих глазах, очень много объектов. Там я всех сейчас это очень долго разговаривал, много мы строили, много мы здесь участвовали. А зачем же вы уехали тогда из Новочебоксарска? Построили и уехали. Уехали, у нас такой вот, мы люди военные. В 80-м, конце 1980 года, в декабре, на заседании коллегии МВД Чувашской Республики меня утвердили, назначили начальником колонии, исправителем трудовой колонии номер 4 в Чебоксарах. А по оперативным, по всем данным, начальник руководитель учреждения должен жить не Новочебоксарске где-то, да, потому что нужно так. И мне тут дали квартиру. На пенсию он ушел полковником. Среди многочисленных наград военного почетная грамота Президиума Верховного Совета Чувашской ССР. На пенсии он не оставил активную жизненную позицию и стал старшим по дому. Пока мы были в гостях у Петра Никифоровича, поздравить его пришли коллеги из местного ТОСа. Когда вот все какие-нибудь мероприятия, всегда приглашаем его. Он там советы дает, и там это, как работать или что, помогает советами, рассказывает. Другой раз приглашаю в школу, это вот школьникам рассказывает такие события, какие были в войне. Рад за него, что он такой же в боевом духе, боевой офицер, настоящий полковник. Петр Никифорович считает себя счастливым человеком, который нашел свое призвание и реализовал свой потенциал. В браке с его единственной и горячо любимой женой у Петра Никифоровича родилось 2 детей – девочка и мальчик. Он счастливый дедушка 3 внуков и 1 правнука. На пенсии Петр Никифорович занимается дачей и пишет автобиографию на память своим потомкам. Счастье жизни, я считаю, во-первых, труд, самый главный, и исполнение всех своих желаний и поставленных достижения своей цели в жизни, стать хорошим, получить хорошее по душе образование, специальность, трудиться до пенсии нормально. И все это, я считаю, чтобы тебя люди уважали, окружающие с собой как-то. И вот это. И не только это личное, а если шире взять, конечно, я горжусь и должен считать своим счастьем, что в настоящее время, худо ли, бедно ли, все-таки живем в мире, 75 лет без войны. Это же огромнейшее счастье. Как ветеран города Новочебоксарск от всей души поздравляю всех. Во-первых, кто со мной
эти годы трудился, создавал, основал этот город. Развивали, строили, но все жители Новочебоксарска, нынешнего поколения, чтобы продолжали традиции этих старших поколений, строили город. Сейчас растет, расширяется, надо радоваться. Со временем, естественно, соединиться, возможно, Чебоксарами, жить-то. Но всем желаю крепкого здоровья, творческих успехов в работе, личной жизни, чтобы всегда над вами было мирное небо, еще не 75 и 150 лет, чтобы без войны, чтобы мы жили так, чтобы всем было в Новочебоксарске радушно, комфортно.